Добрый вечер, дамы и господа. Ассаламу алейкум, уважаемые кавказцы, уважаемые братья чеченцы, ингуши. Также я приветствую всех адекватных людей. В этом эфире я хотел бы поговорить и рассказать об осетино-ингушском конфликте, о котором не пишут, не говорят, не упоминается нигде. Вы можете услышать о любых конфликтах, произошедших на постсоветском пространстве, но только не об осетино-ингушском конфликте. Давайте поговорим об этом. Что произошло? Почему так называемый осетино-ингушский конфликт, по сути этническая чистка по национальному признаку, в которой пострадали 1000 ингушей, почему об этом молчат? Что происходит? Если послушать циников по осетино-ингушскому конфликту, то они это объясняют тем, что осетино-ингушский конфликт длился 5 дней. Время маленькое, короткое, об этом никто не услышал. Насчет этого, естественно, у меня есть свое особое мнение, и я об этом хочу сейчас поговорить. В таком случае, если осетино-ингушский конфликт длился 5 дней, и об этом никто не услышал, из-за короткого времени, самого конфликта, так сказать, тогда я хотел бы напомнить вам о геноциде азербайджанцев в Ходжалы. Геноцид азербайджанцев в Ходжалы, в котором пострадали лица азербайджанской национальности, длился ровно сутки. Геноцид был осуществлен регулярной армией Армении, и пострадали в этом геноциде около 700 человек, азербайджанцев. Тогда как в осетино-ингушском конфликте были убиты более 1000 человек ингушской национальности, более 70 тысяч ингушской национальности людей потеряли свое имущество, свои дома, не говоря уже о десятке тысяч ингушей, которые побывали в заложниках, которым был нанесен моральный и физический вред. Почему не говорится об этом? О геноциде в Ходжалы вы можете услышать везде. О нем пишут везде и говорят везде. Вы можете услышать о геноциде в Ходжалы и в Организации Объединенных Наций. На более высоких политических площадках по всему миру. Статус геноцида азербайджанцев Ходжалы приобрел уже действительно статус геноцида. О осетино-ингушском конфликте нигде не пишется и нигде не говорится. Давайте я вам зачитаю одно решение Совета Безопасности Российской Федерации в 1992 году. Итак, Москва, Кремль, 31 октября 1992 года. О срочных мерах по урегулированию конфликта на территории Северо-Осетинской ССР и Ингушской Республики. Обязать Министерство печати и информации Российской Федерации, Полторанин М.Н., Всероссийскую государственную телерадиокомпанию Попцов О.М., Российскую государственную телерадиокомпанию Останкино Яковлев Е.В. принять меры по недопущению в средства массовой информации в телерадиовещании любых сообщений, провоцирующих эскалацию вооруженного конфликта. Прежде всего со стороны руководства Чечни, как незаконно появившегося образования на территории Чечено-Ингушской ССР. За подписью секретаря Совета Безопасности Юрия Скокова. Хочу вам напомнить, что в 1992 году секретарем Совета Безопасности Российской Федерации был Юрий Скоков, выходец из Северной Осетии, осетин по национальности. Это уже говорит о том, что по отношению к осетино-ингушскому конфликту были введены, по сути, запреты, информационные запреты. Руководитель, секретарь Совета Безопасности Юрий Скоков, выходец из Северной Осетии, осетин по национальности, это уже объясняет на 90% информационную блокаду, в которую была ввергнута ингушская сторона.
по сути, сам по себе конфликт еще изначально для ингушской стороны, помимо того, что ингушская сторона является пострадавшей стороной, помимо того, что совпались интересы руководства, тогдашнего руководства Кремля и руководства Северной Осетии в 1992 году, совпались интересы по вовлечению Чеченской Республики в этот конфликт. Не говоря уже обо всем этом, сам по себе этот конфликт не получил информационной огласки. Даже в этом случае осетинское руководство постаралось и приняло все меры для того, чтобы конфликт не освещался. Вы только представьте себе. Поэтому осетино-ингушский конфликт не был освещен, о нем не знают, о нем не говорят и не пишут. Почему? Потому что не было распространения информации, везде был наложен запрет. Под предлогом, что чеченская, мол, якобы сторона может вовлечься в этот конфликт, в принципе, что и являлось основной задачей руководства тогдашнего Кремля, совпавшаяся с интересами руководства Северной Осетии по изгнанию ингушей. В принципе, у них и была задача вовлечь Чеченскую Республику в этот так называемый, заранее спланированный, по сути, конфликт. Ими же и спланированный. Поэтому об этом конфликте никто не знает и об этом не говорят. Я хотел бы вам напомнить об одном интервью Евкурова. Вы, наверное, помните об этом. Несколько лет назад Евкуров на телеканале «Звезда» открыто и прямо рассказал об осетино-ингушском конфликте. После чего на следующий же день уже была паника в руководстве Северной Осетии. Руководство Северной Осетии начало надувать щеки, началась осетинская истерика, все это дошло до Кремля, вы это помните, этот случай. Продюсера телекомпании «Звезда» уволили, либо он сам уволился. Даже в этом случае, спустя 25 лет, тогда 25 лет, при малейшем упоминании или напоминании об осетино-ингушском конфликте, о правде, упоминании правды, даже в этом случае эта информация практически была снята со всех информационных площадок и заново, так сказать, наложена информационная блокада. То есть это не огласилось, это не получило широкий информационный резонанс такой. Я все стою на своем и хочу это объяснить тем, что сталинская, беревская, НКВДшная крыша руководства Северной Осетии, хотя и стала ветхой, но до сих пор сохраняется за стенками Кремля. И вот почему осетино-ингушский конфликт изначально для пострадавшей стороны, ингушской стороны, был обречен на неудачу. Не говоря уже о пострадавших, убитых и без вести пропавших ингушей. По сегодняшний день 198 человек ингушской национальности числятся без вести пропавшими. Их тела не найдены, не выданы. И после всего этого все равно сохраняется информационная блокада по осетино-ингушскому конфликту. Я с вами прощаюсь. До новых встреч. Всего доброго. Мира вам.